Я с удовольствием хотел бы от себя еще раз отметить, подчеркнуть, что круглый стол, который сегодня проходит, который проходит третий год подряд, и снова он касается вот этого пласта очень важных, по нашему мнению, вопросов формирования системы ценностей, с учетом, что у нас здесь присутствует редакция газетных изданий молодежи, как школ, как профтехобразования, как высших учебных заведений то вопросы, которые вы решаете ежедневно, объединяя свои коллективы нужной социальной деятельности, объединяя их практическим результатом по выпуску вот, вот этих газет, это вопросы, которые ежедневно вы переживаете. И вот та позиция, которую придерживаетесь вы, уважаемые педагоги, та позиция, которую вы придаете детям, она важна. Причем это есть наша внутренняя добрая воля, чтобы переломить ситуацию. Уникальность сегодняшнего мероприятия в том, что Владимир Васильевич Колесниченко, народный депутат Украины, глава, председатель Совета Всеукраинской общественной организации правозащитное общественное движение «Русскоязычная Украина», сопредседатель Международного антифашистского фронта, с удовольствием участвуют в этом проекте. Этот проект поддержан со стороны Владимира Васильевича, То есть вы поймите, на уровне Верховного Совета вопросы, которые мы здесь в Запорожском регионе ежегодно с вами э, проговариваем, ищем пути решения с 2005 года, они уже сегодня вышли на этот уровень. И возможность здесь и сейчас задать те вопросы, которые вас волнуют ежедневно в вашей деятельности. И вопрос. Позиции, которые нам предлагают, что от нас ничего не, пози... ничего не зависит. Мы должны заменить девизом. От нас все зависит. От нас зависит главное. Наша жизнь. Наш выбор ежедневный. Что мы смотрим? Что мы едим, а что мы одеваемся. И самое главное, о чем мы думаем, о чем мы мечтаем и какие конкретные шаги мы делаем для того, чтобы наша мечта воплотилась в реальность. А ваша молодежь, которая ежедневно занимаясь журналистской деятельностью. А еще раз подчеркну, что журналистская деятельность по философии – это э, совокупность целенаправленных действий, которые влияют на общественное сознание. Даже когда вы в школе, в институте, это не игра, это реальная жизнь, которая буквально через некоторое, несколько лет перейдет в профессиональную журналистику. У нас есть выпускники наших программ, которые уже работают в ведущих запорожских, не только запорожских в средствах массовой информации на руководящих должностях. И вот эту философию созидания, философию понимания своих истинных ценностей, ценностей славянского мира, ценностей семейного и, опять же, причем то той земли, на которой мы живем. Это очень важно. И сохранить это, и, соответственно, найти те формы, которые позволят развить это. Для нас это очень важно. Поэтому я очень хотел бы, чтобы вы подключились к обсуждению и Задаю вопрос Вадиму Васильевичу, то, что касается здесь и сейчас, опять же, и молодежи, и вашей работы ежедневно к Пожалуйста, дорогие педагоги.